Серая осень обволакивала маленький дом на окраине деревни, и ветер нес запах влажной земли, смешанный с дымом из соседской печи. Светлые окна казались пустыми, будто кто-то вычеркнул из них жизнь. Елена сидела у камина, сжимая в руках кружку с чуть остывшим чаем, и снова пыталась удержать слезы. Почти неделю назад ее сын Саша исчез. 7-летний мальчик с веснушками на носу и озорными глазами казался ей неотъемлемой частью мира, а теперь он словно растворился в воздухе. Ее верная овчарка, Брида, не оставляла ее одну ни на минуту. Каждый день, с раннего утра до сумерек, собака стучала лапой в окно, затаив глаза, полные тревоги и настойчивости. Елена сначала думала, что это просто жалость и тоска, но скоро поняла, Брида пыталась ей что-то показать. Первый раз это произошло в четверг. Снежинки лишь слегка коснулись земли, и овчарка стояла на крыльце, слегка наклонив голову, глядя прямо на Елену. Она подхватила поводок и пошла за собакой, почти не задумываясь. Брида шла по узкой тропинке через лес, осторожно переступая через корни и опавшие листья, как будто знала каждую каменку. Через некоторое время они вышли к старому заброшенному дому у края деревни. Стены были облупленные, окна забиты досками, но в их темной глубине мелькнуло что-то знакомое. Елена замерла. Сердце билось так, что казалось, она слышит его эхо в собственных ушах. И вдруг тихий детский голос. «Мама!» Она бросилась к двери, толкнула ее, и старый пол скрипнул под ногами. Внутри, среди пыльных обломков и старых вещей, сидел Саша. Его глаза были огромными и напуганными, а руки дрожали. Он казался маленьким и хрупким, словно сам воздух вокруг него пытался удержать его от страха. «Саша!» — выдохнула Елена, обнимая его. «Я искала тебя всюду». Саша прижался к ней, а Брида, с тихим рычанием, положила голову на его колени. Этот момент был полон тихой магии, их сердца снова нашли друг друга, несмотря на недели тревоги и отчаяния. Но радость была краткой. Саша объяснил, что он не мог выбраться из дома раньше, старые доски скрипели под ногами, а дверь забилась изнутри. Он боялся, что мама не придет. Елена, сжимая его руку, поняла, что ее сын пережил не только страх, но и одиночество, и именно это сделало его взгляд таким взрослым для своих 7 лет. Дома они сели у камина. Саша рассказывал о том, как пытался найти выход, как слушал шелест ветра и шум деревьев, пока Брида не пришла ему на помощь. Елена поняла, что собака не просто животное, это был настоящий ангел-хранитель. Каждое утро, когда она видела, как Брида стучит в окно, она ощущала ту неуловимую связь, которая держала ее сына в безопасности. Прошло несколько дней, и жизнь в доме постепенно возвращалась к привычному ритму. Но страх за Сашу и прежние ночи тревоги оставили отпечаток. Елена чувствовала, что должна что-то изменить, чтобы их семья больше никогда не оказалась в опасности. Она начала проводить больше времени с сыном, слушать его, играть, рассказывать истории перед сном. Каждый день они учились заново доверять миру, а Брида была рядом, словно молчаливый страж. Но судьба, как всегда, имела свои неожиданные повороты. Однажды к вечеру в дверь постучала женщина. Ее глаза были полны сожаления и тревоги. Она сказала, что слышала о пропаже мальчика и видела, как Брида ведет его к заброшенному дому. Женщина рассказала, что ее муж, старый лесник, часто оставлял детей возле старого дома, думая, что это безопасное место для игр. Елена поняла, что случайность почти стоила ее сыну жизни. Внутри нее смешались гнев, страх и странное чувство благодарности. Она не могла держать зло в сердце, потому что понимала, иногда люди теряют контроль над жизнью, и ошибки бывают непредсказуемыми. Ее сердце начало меняться. Прощение стало тяжелым, но освобождающим. Прошла неделя, и Елена решила, что их семейная жизнь должна обрести новый смысл. Они с Сашей и Бридой отправились на прогулку в лес, к тому самому старому дому. Там, на небольшом пригорке, Елена положила руку на дерево и шепнула: «Здесь мы начали снова, но теперь мы вместе. И больше никто не сможет нас разлучить».
Саша кивнул, и в его глазах загорелся свет доверия и уверенности. Брида обнюхивала землю, иногда поднимая голову и смотря на мать и сына, словно одобряя их новые шаги. С каждым днем Елена училась отпускать прошлое, не держать обиды. Она поняла, что любовь — это не только радость, но и готовность к жертве, к терпению и пониманию. Она смеялась вместе с Сашей, плакала с ним от радости и боли, и каждая минута была полна живой эмоции. Наступила зима. Первые снегопады покрыли деревню мягким белым одеялом. Брида продолжала стучать в окно по утрам, хотя Саша был уже рядом. Елена смеялась, беря сына за руку, и говорила: «Смотри, наша верная Брида напоминает нам, всегда есть кто-то, кто заботится, даже когда мы не видим этого». И в этот момент, когда снег падал на их плечи, а ветер носил запах ели и морозного воздуха, Елена поняла: настоящая семья — это не просто кровь, это любовь, прощение и преданность. Даже если мир страшен и непредсказуем, рядом есть кто-то, кто проведет тебя сквозь все тьмы. Весна пришла быстро. Деревья зацвели, и запах сирени разлился по деревне. Саша бегал по двору, смеясь, а Брида радостно носилась рядом, иногда останавливаясь, чтобы смотреть на мать с мудрым, понимающим взглядом. Елена стояла у окна, наблюдая за ними, и слезы радости катились по щекам. Она знала, что их путь только начинается, что впереди будут новые испытания, но теперь они будут проходить их вместе, с открытым сердцем и готовностью к любви. И вот, однажды вечером, когда солнце садилось за горизонт, окрашивая небо в золотисто-розовые оттенки, Елена села на крыльцо, держа на руках Сашу. Брида лежала рядом, отдыхая, но глаза ее были полны того же понимания, что и тогда, когда она впервые привела мальчика домой. Елена шепнула: «Мы справились. Мы снова вместе. И это самое главное». В ее сердце поселилась горько-сладкая надежда: что бы ни случилось, любовь и преданность смогут пройти через любые трудности. Саша заснул на ее плече, тихо дыша, а Брида обняла их своим телом, как символ защиты и верности. Мир вокруг них был полон неизвестности, но в этом доме, среди любви и прощения, они нашли свет, который никогда не угаснет. И каждый раз, когда Елена слышала легкий стук лап о стекло, она знала: иногда самые преданные друзья — те, кто молчаливо ведет тебя домой, когда мир кажется чужим.